Всем добрый день, ребят. Такая проблема, столкнулся, рулевая рейка, наверное, ну, у многих стучит. Kia, Hyundai, ну вот на Kia Optima уже давно стучит рейка и колонка. Но вот хочу разобрать колонку, посмотреть электроусилитель руля. Там вроде как резиночка должна поменять, ее надо. Ну вот стук, вот такой стук. На незаведенную машину ничего не слышно нормально, а на заведенную, когда включено, прям слышно. На кочках, на бездорожье это просто ужас, как все стучит. Ну вот сейчас будем разбирать, менять. Ну, начну, чтобы снять рулевую колонку, до усилителя добраться. Попробую снять обшивку. Раз обшивку, два обшивку. Ну вот, болты, шурупы здесь подкручиваю. Обшивку руля. Ну, дальше будем смотреть уже. Добираться, что дальше откручивать. Здесь, ребят, кто будет снимать, ну, бороду здесь отстегнул. То есть, два шурупа открутил с передней части. И два шурупа держат с боковой части. Вот так. Здесь планка. Панель вот так вот закрыта, в общем. Ее поддеваешь. Вот такая маленькая выемка. Вот она. Отверточкой поддеваешь, на защелках отщелкиваешь. И откручиваешь два шурупа боковых, чтобы эту панель снять, обшивку нижнюю. Потом, чтобы, ну, снимаем, отщелкиваем фишки, провода от фишек, и снимаем дальше вот эту обшивку руля. Обшивка руля. Откручиваем здесь шуруп, здесь от верхней части отверточка, руками аккуратно отщелкиваем. Все это аккуратно на защелках, и эта обшивка тоже на защелках. Поддеваем руками, но не сильно, не рвем, чтобы ничего не поломать. Аккуратненько, или плоская отвертка, или руками отщелкиваем. Идем дальше. Чтобы открутить обшивку руля, также на защелках, ну, такой момент есть. Скрытые два шурупа. Поворачиваем руль. Руль вот повернули. Вот один шуруп держит обшивку руля. Потом поворачиваем руль в другую сторону, влево. И вот он, второй шуруп держит обшивку руля. Их также откручиваем. И, ну, дальше снимаем. Дальше там будут фишки, провода, подключенные соединения отключать. Ну, на этом моменте пока, на этом этапе пока вот такой момент. Если кто-то столкнется с этой проблемой. Так, обшивку руля мы сняли. Что мы делаем дальше? От замка отключаем фишки. Раз, два, тут три. От колонки тоже вот 4, потому что будет мешать. Отключим, отсоединим. Ну, тут, в принципе, потом соединять их, я думаю, проблема не будет. Они друг к другу подходят и, ну, разные между собой. И потом откручиваем гайку, болт с этой стороны. И с этой стороны такая же песня. Гайка, болт. Ну и от кардана надо будет открутить, разъединить карданчик. Ну, там, скорее всего, шлицы надо будет пометить, чтобы ровно потом ставить. Ну, сейчас посмотрим дальше. В общем, идем дальше. Так, ребят, ну вот открутил я руль с 4, ну, 2 гайки, 2 болта. Фишки подсоединял. Вот опустил. Ну, решил не вытаскивать карданчик со шлицами. Не стал откручивать. В принципе, он, чтобы не сбивать, ну, с меток. Там и неудобно подлазить, неудобно крутить. И чтобы потом опять же не попадать, не угадывать метки эти. Ну, можно и отмечать там маркером, чтобы это все дело. Ну, решил не откручивать. Как бы зачем лишний раз. Просто руль вытаскивать не буду, он здесь на месте. Руль опустился. Гидроусилитель у нас, электроусилитель у нас под рукой. Вот он.
нам дальше и не надо лезть. Откручиваю 3 шурупа. Ну, сейчас я их открутил, снял, открутил. Вот, их 3 штуки еще сзади. И снимаем электроусилитель. И что там будем наблюдать? Опа! А вот электроусилитель еще там подключен. Еще надо было провода отключать. Было тяжело. Ну, в общем, вот у нас верхняя часть электроусилителя, а вот нижняя часть, где муфта эластичная расположена. Но от этой муфты ничего не осталось. Крошки вон, пыль, о, крошки. Короче, вухнарь. Целый пипец, короче. Неудивительно, что рулевая колонка стучала. Вот что осталось от этой муфты. Поэтому люфт такой бешеный. Ну, в принципе, остальное все на месте. Еще, я надеюсь, до конца не разбито. Ну, вот она причина стука. Причина всех неудобств, нервотрепки, когда едешь по кочкам. Сейчас будем менять, поменяю. Смажу графитовой смазкой. Ну, почищу тут все и буду собирать назад. Все по обратной последовательности. Да. Конечно, разбивает вухнарь. Номер этой муфты, чтобы заказать в интернете, потом покажу, скину. То, что так ее так искал я в запчастях, ну, допустим, в схеме ее не найдешь, нету, а отдельно вот по номеру ее можно заказать, и она вам придет. Рублей, ну, почти 70 рублей, 69 или 68 рублей она у меня обошлась, заводская, оригинал. Она там недорогая. Ну, есть дороже, есть дешевле. Вот такую нашел. В общем, ну, сейчас будем ставить. Ну, это пипец, конечно, полный, что с ней происходит там. Вот так, ребята, выглядит старая муфта. Это еще крошки разлетелись, еще куча крошек было. Ну, вот она на ощупь такая более резиновая, ну, просто с резины сделана. И вот новая муфта. Разница ощутимая. Но новая муфта, она такая уже более, как не пластмассовая, но более тверже на ощупь. Более плотнее, не такая резиновая, вот, как старая. Старая вообще такая, я говорю, с чистой резины походу сделана. И рассыпана, раздолбана. Новая такая на ощупь поплотнее выглядит. Не знаю, сколько будет ходить. Столько же, не столько же. Но попробуем. Разница, конечно, ощутимая. Сразу видно. Ну, будем ставить, пробовать. Ну вот, все, собрал в кучу. Рулевую колонку. Ну, вроде нормально, не стучит. Ну, есть слабенький там стук, но это уже что-то другое. И может что-то не докрутил. Ну, или скорее всего рулевая рейка. Тоже там надо втулки менять. А рулевая колонка, руль вообще совсем другое дело. Аж приятно. Так проехался, вроде тоже. Уже стука такого нет от руля, от самого, от колонки. Разница есть, так что стоит менять.